Доброго дня, минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. все. наші гості сьогодні Богдан Вікторович Єгоров, доктор технічних наук, професор, ректор Одеської національної академії харчових технологій, заслужений діяч науки і техніки України. Доброго дня, Доброго дня! Та Тітлов Олександр Сергійович, доктор технічних наук, професор виконуючий обов'язки ректора Одеської державної академії. холоду. Доброго дня. Богдан Викторович, почему мы сегодня на этой передаче видим еще и второго ректора? Ведь передача — это имиджевый проект Одесской национальной академии пищевых технологий. Да и, в принципе, Одесса и весь научный мир Украины полнится слухами в последнее время. Ну, наверное, действительно, пора уже развеять всякого рода слухи. Есть реальная правда. Сегодня мы не случайно пришли вдвоем на эфир. Дело в том, что наши два коллектива, наши два вуза, Одесскую государственную академию холода и Одесскую национальную академию пищевые технологии, объединяет много общего. Это и общая история, и хороший потенциал двух коллективов, в общем, понимаете, сегодня такое время наступило, что даже если бы мы не имели таких постановлений Кабинета министра Украины, указов президента о необходимости укрупнения вузов, сегодня мир живет немножко по-другому. Это тотальная глобализация во всех сферах деятельности. Причем выигрывают те, кто в процессе этой глобализации, объединяет не по принципу слабый к слабому, чтобы только количество больше, а по принципу другому. Объединить сильные потенциалы для того, чтобы достичь большего результата. Вот что, собственно, и произошло. 17 февраля этого года конференция трудового коллектива Одесской государственной академии холода проголосовала за то, чтобы присоединиться к Одесской национальной академии пищевой технологии в качестве структурного подразделения. Наш коллектив также провел рассмотрение этого вопроса на конференции трудового коллектива, и мы единогласно поддержали решение дружественного нам коллектива. И вот сейчас идет процесс создания в Одесской Национальной академии пищевой технологии нового структурного подразделения, мощного, которое будет первая такая ласточка названия ⁇ Институт холода ⁇ криотехнологии и экоэнергетики, что как нельзя удачно, наиболее удачно отражает смысл всех тех специальностей и достижений научных школ этой академии и возможности объединения с потенциалом нашей пищевой академии. Александр Сергеевич, а каким потенциалом на сегодня обладает Одесская государственная академия холода? Ну, Одесская государственная академия холода – это известный вуз. В этом году, кстати, будет отмечаться 90-летие академии. Это вуз 3-4 уровня подготовки, имеет возможность выпускать бакалавров, специалистов, магистров. Но на данном этапе ВУЗ подготавливает специалистов, по восьми направлениям 14 специальностям и 56 специализациям из э, направлений назову традиционные это энергомашиностроение которое объединяет четыре э, специальности это традиционные холодильные машинные установки компри... э, криогенная техника и технология газотурбинные машинные агрегаты э, вакуумные компрессорные и пневмоагрегаты это энергомашиностроение Следующее направление это теплоэнергетика. Теплоэнергетика объединяет две, две специальности: это теплоэнергетика как таковая и теплофизика. Интересное направление это нефтегазовое дело. С учетом современных реалий. Нефтегазовое дело готовит специалистов для нефтегазового комплекса Украины. Следующее направление это электротехника и электротехнологии. Это достаточно востребованное направление и специальность, которая широко используется в народном хозяйстве. Экология, защита окружающей среды и сбалансированное природоиспользование. Это специалисты, экологи, которые также работают в различных отраслях народного хозяйства. И остальные это современнейшие направления, это компьютерная технология и компьютерная инженерия. Очевидно, всем известно, что это специалисты, которые подготавливаются в этом направлении, используются практически во всех сферах народного хозяйства. И под эти направления мы имеем 56 специализаций, ну, назову там, скажем, достаточно перспективные из них, это нанотехнологии в направлении теплоэнергетика. Это специальности, связанные с защитой окружающей среды, это холодильные технологии, криомедицина, которая достаточно сейчас широко востребована. Вот можно сказать, что те, те же томографы, которые так сказать, обследуют глубоко человека, это аппараты, которые работают на сжиженных газах на уровне криогенных температур. Те же криогенные технологии обеспечивают производство редких газов, которые являются а, ну, неотъемлемой частью а, современных плазменных панелей. А телевизоров, бытовой техники, компьютерной техники. То есть, в общем-то, наши специалисты достаточно широко востребованы в народном хозяйстве Украины. Вот сегодня у нас в гостях два ректора ведущих технических вузов в своем направлении. Богдан Викторович, а вот каковы особенности подготовки специалистов в техническом направлении? Ну, наверное, именно сравнение особенностей подготовки специалистов разных вузов нашей страны, вузов-лидеров, в различных государствах мира, позволила нам по-другому, по-иному взглянуть на наши потенциалы и задействовать самые сильные стороны. Чем отличается Одесская Национальная академия пищевой технологии? Прежде всего, это философия своей деятельности, в основе которой лежит разработанная вместе с работодателями и партнерами по бизнесу модель подготовки специалистов. Эта модель она имеет под собой полиморфную основу и ориентирована на полифункциональный характер инженерной деятельности. Она прошла широкую апробацию в течение уже 8 лет. Она признана сегодня в Европе, она признана сегодня в Украине. Но самое главное, она признана нашими работодателями, поскольку наша академия выгодно отличается от других, многих других технических вузов именно тем, что у нас создан клуб работодателей, и в который уходит более 200 ведущих компаний, организаций, фирм пищевого, зерноперерабатывающего бизнеса и других смежных отраслей, что позволяет обеспечить всех студентов во время учебы практикой. При этом большая часть мест практики оплачивается студентам, именно предприятиями что сегодня согласитесь большая редкость и самое главное обеспечить работы вот буквально несколько дней назад 5 числа мы проводили очередную ярмарку вакансий мы проводим их два раза в год и вот на ту ярмарку прибыли 53 компании крупнейшие из них пять компаний международного уровня, которые работают сегодня в Украине и имеют заводы в десятках стран мира. И были предложены первые рабочие места всем нашим выпускникам. Поскольку мы считаем, что успешный выпускник, это является залог имиджа вуза, ну и самое главное, эффективной подготовки. Можно много рассказывать, сколько ученых в ВУЗе, у нас их достаточно много, сколько мы статей опубликовали. Ну хорошо, спросите вы, а что с этого? Но когда выпускники отлично трудоустроены, это самое главное. Ну и, конечно же, нас оценивают, оценивают не только по количественным показателям, но прежде всего по нашим выпускникам. В этом году появился первый рейтинг, журнал «Деньги» опубликовал рейтинг по зарплатам и готовности брать на работу выпускников тех или иных вузов. Причем оценивали следующим образом. От 0 до 10 баллов. 0 баллов э, проставлялось работодателем возле того вуза, которого, выпускника, которого никогда бы не хотел взять на работу. А 10 баллов напротив того вуза, выпускника которого работодатель готов был взять на работу и платить ему больше, чем в среднем по отрасли. Так вот, э, среди э, множества технических вузов Одесская национальная академия пищевой технологии заняла десятое место, поднявшись с 18-го позапрошлом году. А в Одесском регионе первое? Я считаю это большим, весомым результатом, и это позволяет нам смотреть уверенно в будущее, позволяет нам вносить корректировки в нашу модель подготовки, мы постоянно над ней работаем. В частности, все работодатели сегодня выразили пожелание, чтобы наши студенты были более готовы к корпоративной работе. Это то, что сегодня, к большому сожалению, в учебных планах не предусмотрено. Мы чуть-чуть опередили эти события, чувствуя важность этого направления, и 27 декабря прошлого года мы утвердили корпоративный кодекс нашего коллектива. И сейчас это ложится в основу и воспитательной работы, и организации жизни в академии, и, естественно, подготовки по учебным планам. Александр Сергеевич, а выпускники вашего вуза востребованы ли они на сегодня так же, как выпускники Одесской Национальной Академии пищевых технологий? Безусловно, очень. Большой поток студентов идет на одесский припортовый завод. Uh -huh. Это основной потребитель, поставщик для специалистов энергомашиностроения. То есть студенты холодильной отрасли, компрессорщики, специалисты по газотурбинным установкам, карьерной техники идут в основном на припортовый завод. Компьютерные технологии востребованы в банковской сфере, востребованы в статистических управлениях, офисные сотрудники достаточно высококвалифицированные. Экологи, экологи, это, это как правило распределяются в какие-то контролирующие органы, находят себе место. Электротехники – это самый широкий спектр народного хозяйства, находят место применения себя во всех его сферах. Теплоэнергетики. Теплоэнергетики – это энергетическое хозяйство предприятий. То есть сейчас очень важно, и на это начинает обращать внимание экономия энергоресурсов, оптимизация энергоресурсов. Теплофизики. Теплофизики – это достаточно, я считаю, вот, элита Академии Холода. К сожалению, это, в последнее время число уменьшилось. Вот. А это специалисты широкого профиля, которые занимаются от э, глубокого холода до э, высоких, э, плазменных температур. То есть э, все как бы находят себе применение во всех отраслях народного хозяйства Украины. Я бы хотел только уточнить один момент, очень интересно. Вот Александр Сергеевич упомянул об элите. Я бы вот сказал о нашей академии пищевой, что к элите студенческой, ну, мы, во-первых, так не разделяем, а если и думаем, то относим прежде всего студента, которые желают учиться, и делают в этом успехи. Это очень важно. Потому как все специальности, по которым мы осуществляем подготовку, они все востребованы. Сегодня в Академии 25 специальностей. 12 направлений подготовки, 115 специализаций и программ подготовки. Это наш ответ на требования рынка труда. Но главное в том, что сегодня практически 90% предприятий они не запрашивают специалистов на работу по одному. Как правило, предприятие нуждается в целом комплексе специальностей. Вот что нас и заставило подумать над тем, как бы расширить наши возможности. И в самом деле, на сегодняшний день, если говорить о э, спрашиваемости специалистов, Академии холода, например, то я могу только сказать, что в результате нашего, э, совме, нашей совместной деятельности я уверен, что студенты и нашей Академии, и... Академии Холода, а сейчас Института Холода Криогенных Технологий и Экоэнергетики будут иметь больше возможностей для трудоустройства. Объем производства пищевых продуктов в Украине увеличивается. Если ранее это было под вопросом, сможем ли мы так долго темп держать, то сегодня вопросы все сами собой начинают уходить, поскольку продовольственный кризис, к большому сожалению, не носит каких-либо прерывистых, таких тенденций, он постоянен. Постоянно углубляется, заостряется. Население, возраст, количество населения растет на планете, возможности производства пищевых продуктов ограничены. То есть необходимо повышать эффективность их переработки и усиливать работу именно в этом направлении. И вот здесь без холодильной технологии обойтись просто нереально и невозможно. Я думаю, что специалисты, выпускники имеющие такие специальности, как и энергетика, и по всем холодильным технологиям, и информационные технологии. Это все то, что удачно очень дополняет те все наши инженерные специальности, технологии производства различных видов продуктов пищевых, э, и экологические специальности. У нас их сегодня уже три. Э, и автоматизация, и ну, ну, все, весь спектр. То есть сегодня, если говорить, то можно уже сказать следующее учитывая небольшие совпадения с направлениями названия мы сегодня расширяем свой спектр вот силами двух коллективов до 18 направлений чего не было ни у нас ни у них и до 36 специальностей то есть мы сможем предоставить гораздо больше возможностей и в ходе учебы и в ходе вернее в подготовке к реальной жизни а именно при трудоустройстве Хорошо, Богдан Викторович. Насчет этих направлений понятно. Но ну, а как же направления вот нефтегазовая, биоэнергетика и Одесская национальная академия пищевых технологий? Где взаимосвязь? Ну, во-первых, связь без энергии ничего невозможно. И пищевая промышленность, земноперерабатывающая промышленность, к сожалению, все-таки остаются еще довольно высокого уровня энергопотребления. То есть сам Процесс требует сегодня энергоменеджмента, более эффективного использования энергии. И здесь нужно объединять усилия обеих сторон, и не только, может быть, наших вузов. Что касается нефти, газа, ну, мы сегодня говорим об экоэнергетике, то есть экологической энергетике. Сегодня практически все виды энергии, они являются может быть, за исключением атомной энергии, являются органическими. Даже тот же уголь, только он невозобновляемый. Мы же имеем отношение к очень большому ресурсу. Это побочные продукты переработки сельскохозяйственной продукции. По оценкам экспертов, особенно наша страна имеет колоссальные потенциальные возможности для увеличения производства энергии за счет этих ресурсов. И вот здесь объединение энергомашиностроения, нефтегазового направления, с пищевыми направлениями, с побочными продуктами, которые мы получаем в ходе переработки пищевого сырья, это все в результате дает нам возможность рассчитывать на производство биотоплива и говорить о экоэнергетике. Первая задача использовать максимально возобновляемые ресурсы. И вторая задача как можно меньше вредить окружающему. Окружающей среде. Окружающей среде. Итак, объединение двух вузов, двух ведущих вузов в технической сфере не только, нашего года, но, не только нашего города, но и нашей страны. Александр Сергеевич, по вашему мнению, кто прежде всего выиграет от этой ситуации? Ну, я продолжаю, так сказать, мысли Богдан выиграют все. И Академия пищевых технологий, и Академия холода. То есть мы рассчитываем, что наши совместные усилия помогут продвинуть многие новые направления, новые технологии. Я могу привести пример. Вот сейчас в Академии Холда разрабатывается, ну, считай, для, можно считать, для Украины, новая технология холодильного хранения и первичной обработки зерновых продуктов. Вот, в частности, профессор Станкевич Юрий Николаевич разрабатывает такую тематику. Но без эффективной поддержки холодильных технологий это невозможно. И вот в этом направлении мы могли бы сотрудничать достаточно плотно и эффективно для так сказать, общего дела. Ну, я тоже хотел бы поддержать эту мысль. Выиграют действительно все, но если говорить об очередности, то в первую очередь выиграют студенты получил большие возможности для обучения, для трудоустройства. Конечно же, выиграет научные школы, которые желают развиваться, поскольку сегодня те глобальные задачи, которые стоят перед нами, они требуют больше потенциала, больших усилий. И у нас есть такие возможности. Сегодня Одесская национальная академия пищевой технологий является уже признанным лидером в области исследований пищевых продуктов, пищевых технологий не только в Украине, но и в Евросоюзе. Подтверждением этому является те гранты, которые мы сегодня участвуем, принимаем участие. Вот один из первых таких грантов э, мы даже выступили с соучредителями э, научного консорциума вместе с Болонским университетом. Уже третий год выполняется этот грант. В прошлом году мы получили еще один грант Евросоюза. Э, это Речь идет о больших грантах. Я уже не говорю о э, таких немногочисленных, вернее, э, не, не денежных грантах, скажем так, не денежных. 22 тысячи евро это тоже, в принципе, серьезная сумма, но вот таких небольших грантов мы получили достаточное количество для наших научных сотрудников и для студентов, что очень важно. Вот в этом году шестеро наших студентов э, уезжают учиться один год во Франции, в лучших университетах Франции по пищевым специальностям именно благодаря этим грантам. Поэтому мы будем объединять наши усилия, расширять наши возможности и выиграют прежде всего студенты, выиграют работодатели. И я очень рассчитываю, что, конечно же, э, выиграют и преподаватели, научные сотрудники, поскольку наш Об'єднання таких двох мощних потенціалів мало дати синергетичний ефект. Тобто, це буде не один плюс один равно два, це буде більше. Ну що ж, дуже дякую за цікаву розмову. А з вами сьогодні була програма Обри професію зі смаком Іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій. пам'ятайте, що Одеська Національна Академія Харчових технологій це кращі традиції інженерної освіти з 1902 року, легкого вам тижня.